Всем привет из Сочи! Гуляем сегодня по Кудепсте. Сходили в храм и пошли к реке погулять. Это река Кудепста впадает в Черное море. А здесь вот жилой район, все застроено. Листочки начинают распускаться, вот что значит весна приходит. Немножко потопчем грязь, потом почистим. Пришли на новую набережную, где строится ЖК «Флора». Рыбаки ловят рыбу. Где-то здесь строят тоннель, который соединит Кудепсту с Молдовкой. Детям нужна, конечно же, детская площадка. Взяли с собой термос, посидим, попьем чай. Всем хорошего настроения, друзья!